Знаете, вот когда говорят Harman, все почему-то думают сразу о Harman Kardon как о фирме. Нет, я сразу думаю о Xiaomi Bud 5, потому что это наушники с немного уникальными функциями. Ну, причем тут Harman, спросите вы, ну, при том, что он дорабатывал настройки звука именно для Xiaomi Buds 5. И эти наушники действительно крутые, потому что в них есть кодеки классные по типу aptX, там еще дополнительные с низкой задержкой, и плюс здесь LDAC, есть LC3, по-моему, да, здесь Hi-Res аудио сертификация. И знаете, что еще есть? А есть еще записывание вернее, записывание, допустим, каких-то моментов. Вы можете записать просто-напросто как диктофоном, встроенный диктофон до 90 минут с автоматической транскрибацией в приложении. Это немаловажный аспект. И звучат они охренительно. И задержка настолько низкая, что они подходят по умолчанию для видео и для игр. Да, для киберспортсменов, возможно, нет, там все-таки провода решают, но для игр очень даже подходит, потому что это сверхнизкая задержка именно на этих наушниках. При том, что эти наушники имеют цену сколько? От 50 до 70 долларов. Ну, мы сейчас, конечно же, перейдем, посмотрим, распакуем. Я таких наушников уже перепробовал и переделал огромное количество штук. И в частности, вот эти мне нравятся больше всего на текущий момент. При том, что это полуоткрытые наушники, это не ТВС-ки, это не внутриканальные ТВС-ки, это ТВС полуоткрытые, при этом, знаете, что вот больше всего меня зацепило? Что за эту цену я получаю набор, которого нет, например, в Apple-овских наушниках. Хотя они, кстати, совместимы с iPhone, с iOS 14+, там есть даже приложение, все совместимо, все работает. Он поддерживает Fast Pair, он поддерживает Multipoint, то есть он может быть подключен одновременно к двум устройствам и просто-напросто в зависимости от воспроизведения на каком-то устройстве автоматически переключаться. Это все есть в этих Xiaomi Buds 5. Короче, подробный обзорчик на канале Технозон. Берем, распаковываем, смотрим, сколько стоит и тестируем. Поехали. Xiaomi Buds 5. Смотрите, Hi-Res аудио, wireless. Именно. Сзади куча всего непонятного написанного. Ты просто не умеешь читать. Да, я просто не умею читать, согласен. Xiaomi. Так, что у нас тут? Комфортный 11-миллиметровый двойной драйвер с двумя магнитами, кстати. Qualcomm aptX, активная шумодав, трехмикрофонный. В принципе, давайте. Ага, его еще открыть как-то надо. Еще задачка-то. Ля-ля-ля. Опа. Традиционный кейс. Смотрите, от Xiaomi. А смотрите, какой он мягенький, да, такой прикольно сделали. Слышишь? Да. Так, смотрим, что у нас тут. Смотрите. Глянец полный. И знаете, что сделали? Немаловажный аспект, когда ты открываешь, ты видишь сразу все... А вон, смотри, сразу появилась найдена гарнитура Bluetooth. Они так автоматически могут подключаться и к андроиду, и к компьютеру. То есть они так не могут подключаться к айфону, к сожалению, но есть как есть. Теперь рассмотрим сама по себе коробочка. Сейчас мы здесь все сдерем, смотрите, чтобы они заряжались нормально. Хотя они пришли заряженные, то есть их сразу определило. Давайте сразу на место, смотрите, как красивенько. Заряжается она Type-C, есть кнопка сброса, скорее всего, очень замаскированная, практически ничего не видно. То есть они у нас IP54, давайте это отодвинем, посмотрим на сами ушки. Смотрите, у нас есть основной, а это полуоткрытые, чтобы вы понимали, контакты зарядки, раз микрофон, два микрофон и три микрофон для активного шумодава. Смотрите, насколько они красивые, посмотрите на этот дизайн. Тебе нравится? Да. Да, очень красиво. Это очень и очень красиво. В комплекте у нас больше ни хрена, по-моему. А нет, есть кабель. Смотрите, вот такой вот кабель. Маленький, удобный. Беспроводной зарядки, к сожалению, нет. Давайте перейдем, посмотрим на эргономику данных наушников. Эргономика. Ребят, эргономика вот этих Xiaomi Buds 5. Ну, слушайте, они же полуоткрытые у нас. И я не всегда любил полуоткрытые, но... Ой, они так мягко слушайте, они вообще ничего не весят. Я их вообще не чувствую. Но я вам скажу так, что опыт с такими же наушниками у меня был. И это вот для спокойной жизни. Смотрите, как сидит. То есть, да, они не выпадают.
Ну, если так Да, долго вот, делать. если сильно, то да, они выпадут. Это факт. Это факт. Смотрите. Теперь по сенсорным кнопочкам сейчас будем разбираться. Ну, слушайте, сидят прям, ты их не чувствуешь, фактически. И по звуку я тоже вам скажу, дело в том, что у них такой создается чуть интересный 3D-эффект из-за open air, да, из открытого воздуха. То есть мне нравится, по эргономике нравится, но это не для спорта. Это не для активного образа жизни. Если вы будете активно прыгать, они будут выпадать. Если вы будете активно ходить, там, знаете, ну там 10 километров ты идешь, там и все. Они тоже будут, откровенно говоря, чуть вас раздражать. Спокойное хождение, вождение, ну, допустим, если вы едете в общественном транспорте, они достаточно хорошо и уютно держатся, при этом они не давят на уши вообще. Это удобство вот уровня такого экстра комфорта, я вам серьезно говорю. Так, по эргономике понятно. Переходим дальше. Так, друзья, $71. Черная версия, глобальные, ребят. Xiaomi Buds 5 TVS, 5.4 Bluetooth. У нас, видите, AINC. Они как вот этот искусственный интеллект сейчас лепят везде. Hi-Fi AirPods. И еще и записывает голос им в текст у нас. Получается конвертация. Смотрите, сразу делают акценты на картинках. Давайте посмотрим, что они там пишут на тех же самых картинках. Мы тут с вами видим, что у нас написано по кодекам AAC, SBC, aptX, aptX Lossless, aptX Adaptive и LC3. Вот это вот, кстати, прикольно, но только некоторыми моделями телефона он поддерживается. Понятное дело. Bluetooth 5.4 и IP54 только для наушников защита, влага. А теперь смотрим. 11 миллиметров двухмагнитные драйверы. Harman. У нас Audio FX это настройка, они тюнингованы Harman. Давайте чуть приблизим, попробуем. О, до 100% вообще точно будет, чтобы было. Встроенный капчер голоса. Ладно, сейчас посмотрим. Вот это вообще функция интересна на самом-то деле. Очень компактный и легкий. Ну, это, конечно, можно писать все, что угодно. Уникальный стиль. Halo Design. Кстати, знаете, что для создания этих наушников вообще Xiaomi слепили огромную такую галерею из слепков ушей и подбирали прям вот форму. Я вам серьезно говорю, это прям было... Я видел пресс-релиз с разработки, чуть не охренел. Теперь дальше эксперимент... Что значит? Exceptional Audio от 16 до 40 кГц. И это, кстати, подпадает под сертификацию. Lossless Audio от Qualcomm до 1,2 мегабита в секунду, или вообще максимальный трансфер рейт. Но это, в принципе, достижимо на телефонах, которые это могут поддержать. Смотрите, Xiaomi Mix Flip, Poco F6 Pro, Poco F6. Теперь пошло Xiaomi 14, Xiaomi Pad, но они в основном свои модели говорят. Будем пробовать, может ли это сделать, например, тот же самый OnePlus 13 мой. Обязательно сейчас попробуем. И до тюнингованного Harman Audio FX. Эквалайзерные опции, 3 микрофона, шумодав. И до 12 метров в секунду он убирает ветер. Да вот это ладно, слушайте, рассказчики. Задержка. А, кстати, насчет задержки, слушайте. Тут пишут 73 миллисекунды, но вообще по замерам, это то, что я смотрел профессиональные замеры по этим наушникам, от 54 до 73 миллисекунд. То есть вы фактически можете использовать в играх, можно стрелять, и звук выстрела, звук шагов, они будут фактически синхронные данным наушникам. Звуковоспроизведения. До 6,5 часов на одном наушнике заряде, 39 часов на кейсе. Кстати, зарядить от кейса можно 6 раз. Вот это вот немаловажный аспект. Ну, сенсорные у нас вот эти вот тачи по обеим сторонам, конечно же, и приложение, которое мы тоже посмотрим, а больше ничего по ним нет. Ребят, ссылочка в описании под видео, подписываемся еще раз, как бы напоминаю, подписываемся, нажимаем колокольчик, пошли уже их тестировать. Так, ребят, я подсоединил уже Xiaomi, давайте заходим в наше вот такое вот приложение шикарное. Я сейчас их открываю и вставляю в ушки. Сейчас мы будем с вами... О, вот они появились, как мы видим. То есть у нас отреагировало отлично. Здесь у нас сразу же, видите, появляется запись звука. Мы можем с вами записывать, мы можем это сделать прямо отсюда. И давайте тестово запишем, либо по жесту, который мы назначим на наши наушники. Но мы с вами сейчас тестовый сэмпл, и я вам объясняю. У нас работает кондиционер, и он достаточно шумный у нас. Он внутренний, он шумный. Давайте. Раз, два. О, оно предупреждает, что он начинает писать.
Раз, два, три, три, два, раз, два, три, тест, сиреневенький неоколониализм. Вот примерно вот такая вот штука. При том, что вы можете потом сохранить на телефон эти записи и можете, видите, записывать там. Давайте остановим и послушаем. Так, вот эту вот штуку, ребят, вы должны использовать очень аккуратно, потому что вы же можете записывать вот таким вот образом ваших оппонентов. Вы должны это понимать. Давайте сохраним это все на телефон. Да, понятное дело, что сохранили. Теперь в телефоне мы видим с вами запись. Как только мы с вами заходим, вот можем проиграть. Раз, два. О, оно предупреждает, что он начинает писать. Раз, два, три, три, два, раз, два, три, тест, сиреневенький неоколониализм. Ну, скажу вам так, качество не самое лучшее, это не диктофонное качество записи, примерно вот такая вот штука. При том, что вы можете потом сохранить. И кондиционер слышно, при записи не используется шумодав. Ну, вернее, там же есть не только АНС, должен быть еще и ЕНЦ, мы с вами это увидели. Теперь жесты. Нажмите на один наушник, удерживать, можно все это дело настроить. Видите, у нас можно под каждую. Теперь звуковые эффекты. Просторное звучание, иммерсивный звук, хорошо, ладно. Баланс звука у нас стоит Harman Kardon, Harman Audio FX. У нас есть усиление высоких частот, уменьшение баса, классика и настройки. Что у нас еще? Адаптивный звук, само собой. А давайте, где у нас шумодав? Включим. Давайте. О, шумодав очень хорош. Очень хорош, да, он полностью не убирает, потому что они полуоткрытые, но прям очень-очень хорош. Хорошо, будем сейчас уже слушать. Да, мы, кстати, обновили прошивку, и процесс подключения очень-очень прост. Мы когда там открыли, они просто подключились. Слушайте, больше здесь нам смотреть на них нечего. В принципе, очень понятное приложение. Так, смотрите, у нас какой момент есть интересный. Мы с вами идем в настроечки, видим, что у нас aptX адаптив. То есть у нас на текущем моменте на Qualcomm работает aptX адаптивный. Это очень важно, потому что будет достаточно низкая задержка и хорошее качество звука. Пошли слушать уже сами по себе музыку. Начнем с попсы. Обязательно с вокалом. Слушайте, так как я его уже слушал, я могу вам и так сказать уже, в принципе. Воу. Для полуоткрытых ушей это вообще звучит классно. Ребят, яркий, энергичный звук, вот такой вот подчеркнутый бас, вокал, я вам скажу, идеально. Для попсы вообще идеально. Идеально, попса подходит. Давайте попробуем с вами, ну вот попса это 5 из 5, вот для этих наушников 5 из 5 однозначно. Пробуем, давайте хип-хоп. Слушайте, хороший, мягкий такой быстрый бас. Ага, подождите. Сейчас. Знаете, скажу, середина чуть уходит, средние частоты они чуть ушли. Вот бас глубокий, бит четкий такой, знаете, середина уходит. Такой вот, 4 из 5. 4 из 5. Я вам объясню. Дело в том, что я их уже слушал. Я просто для себя должен, вот давая вам какое-то свое понимание, должен еще раз убедиться. Я вот сейчас его слушаю чисто номинально, для того, чтобы, да, понимать, что я не ошибся. 4 из 5. Бас и хип-хоп 4 из 5. Давайте электронику, ну, EDM, по сути, тут подходит, да, там, давайте.
Яркие верха, я вам скажу, такие. Ой, качает. Ха-ха-ха. Мощный, быстрый бас такой классный. А ну, подождите. Вот. Это то же самое сейчас. Где тут вокальный у нас? О, да, яркие верха такие классные. Широкая открытая сцена, кстати, как для ТВС вкладышей вообще. Ну, по инструментам тут не скажешь на электронике, это все-таки электроника. А ну, давай. Да, мощный, быстрый, классный бас. Ребят, электроника 5 из 5. 5 из 5. Если вот хип-хоп и рэп это 4 из 5, то тут 5 из 5 однозначно. Моя любимая классика, однозначно. Проверяем мы это все на... Давайте, Вивальди. Я объясню, я Вивальди 4 сезона, знаю вообще идеально эти композиции, я на них тестирую практически все. Это не подойдет. Здесь надо... Короче, что я вам скажу? Знаете, они разделяются, инструменты, разделение хорошее, объем хороший, высокие слегка так подчеркнуты, но это нехорошо. Не-не-не, я вам объясняю, теряются чуть-чуть. Подождите, сейчас. Это прям сразу слышится. Смотрите, в чем фишка. Когда начинаешь слушать, если ты хорошо знаешь произведение, как оно должно звучать в хороших дорогих наушниках, как не хватает нюансов, вот теряются нюансы самого произведения, вот этот вот высокие, дело в том, что они слегка подчеркнуты, 3 из 5. 3 из 5. Хорошо разделяются инструменты, слушать можно. Но если вы большой ценитель классики, я вообще категорически не рекомендую в этих ушах слушать классику. Вы испортите... Не. Стоп, нет, это слушать нельзя. Классику здесь слушать нельзя однозначно. Давайте послушаем что-нибудь из тяжелого рока. Желательно в металл куда-то уйти. Звук грязный для металла. Я вам объясню. Тут слишком активный бас, подчеркнутые верха, середина уходит, и металл, я даже дальше слушать не буду, металл получается грязный звук сам по себе и такая, знаете, как каша, вот металлическая каша. Вот я это сразу говорю. Если брать какой-нибудь там... Все из-за бас-гитар. Нет. Для металла, для рок, ну вот знаете, если рок, допустим, какой-то альтернативный, тяжелый точно слушать тут нельзя. Ну, давайте инди какой-нибудь попробуем. А ну-ка, что-нибудь на инди. Слушайте, ну, я вам так скажу, для альтернативы и инди гитары звучат достаточно ярко, вокал яркий, сцена широкая, но вот при сильной компрессии, когда там уже, знаете, там пошло в треках каких-то, может появляться резкость. Поэтому от 4 из 5. Для альтернативы металл не слушаем вообще, альтернатива вполне, обыкновенный рок, альтернатива очень даже неплохо звучит. Давайте послушаем чего-нибудь, давайте по акустике. Пока что самый идеал это попса и электроника. Давайте там. Hold up. В ТикТоке часто эта песенка вирусится.
the grown-up phase with one best friend. It was easy going rogue. Life was anything but fair, but somehow we didn't. Слушайте, ну, деталей хватает, звучание чистое, такая достаточно широкая сцена. А вот она не звучит естественно, конечно, такой, знаете, Way back then, приятненько. these are all Сейчас the джаз, movies наверное, послушаем. Вот. She wrote you a letter for someone Вот здесь, знаете, вот что прикольно? Вокал хорошо отрабатывает. Вот. Я так понимаю, что здесь, наверное, еще и аудиокниги будут с подкастами хорошо звучать. and now I wish to Прям приятно, приятно, приятно. normal. Давайте джаз пробовать. Оу! А вот здесь вот уже можно делать выводы по сцене, в общем. Короче, скажу вам так, сцена достаточно широкая, но это мое ощущение. Открытая, широкая сцена, как для ТВС вообще вкладышей, да, инструменты разделяются действительно очень хорошо, особенно в каких-то спокойных вот жанрах по типу там джаз, инди, поп, ну, понятно, я уж на электронике мы сцену не можем нормально оценивать, потому что это все-таки электроника, что-то можно разделить-то, да. Но вокал немножко выдвинуть вперед и создает эффект близости исполнителя. Мне очень нравится. 3D-ощущение здесь, вот, да, вот, помните, я говорил про 3D-ощущение? Действительно, когда ты слушаешь музыку, создается небольшое 3D-ощущение из-за open-air конструкции, то есть открытое ухо, и здесь уже можно там, в принципе, как-то получить такой небольшой 3D-эффект. По шумодаву вообще отлично, отлично работает, то есть я практически ничего не слышу. Джаз вообще классно. Но джаз, вот давайте так, джаз, акустика это вот 4 из 5, однозначно 4 из 5. Не, хорошо. Хорошо звучит. Ребят, давайте вот по музыке я вам скажу какое-то промежуточное резюме. В принципе, идеально. Поп, электроника, поп, ну вот чил, да, там рэп, ну вот 4 из 5 рэп, да, мы берем. Хороша для рока, альтернативы, джаза, акустики, то есть вот такие вот все ответвления там типа инди-рок там и тому подобное, да, здесь подходит. Не подходит для тяжелого металла и для академической классики. Для академической классики это для меня было боль это слушать, потому что, ну, действительно, середина уходит и прям вот невозможно это. Слишком сама по себе конструкция наушников не подходит. И отлично, я вот скажу вам сразу, по тому, что я слышу по вокалу, это отлично для подкастов, для аудиокниг. Теперь давайте мы с вами попробуем звонки. Я думаю, что у меня отключится сейчас запись экрана, потому что будет плохо. Лисичка, ты нам нужна. Сейчас Лисичка у нас, Лисяндр берет диктофон и идет на улицу. У меня здесь шумит, скажем так, кондей. Я тебя набираю, ты на громкой связи, подносишь хорошо близенько к диктофончик и сама говоришь и записываешь то, что я говорю. Да, там, то есть мы должны понять, как меня слышно. А я уже выскажу свое ощущение, как я слышу тебя в наушниках. Все, давай, бери. Тебе дать еще диктофон? Диктофон даем. Диктофон Zoom, ребята, все будет качественно. Давай. Давай, все, пошла. Не сильно близко подноси, чтобы не захлестывало, но давай, удачи. Ты вышла, да? Давай, пошла на улицу, все. У меня кондер, у меня хуже, чем на улице. Ну что, звоним ей. И я в наушниках. Вам сейчас придется мне говорить свое видение этого. Давайте попробуем записать разговор. Алло. Алло, Лисичка, ты меня слышишь? Да, я тебя слышу. Ага, отлично. Ну смотри, я сейчас начну запись звука. Ты слышала что-нибудь? Нет. Продолжай. Ага, он мне предупреждает при записи. Не. Хорошо. Не было. Все, супер. Мы, наверное, не слышим собеседника, нас, наверное, не видим. Слышим, посмотрим. Скажи мне, ты меня хорошо слышишь? Ты слышишь, кстати, звук кондиционера вокруг? Кстати, нет, я слышу только четко твой голос. Вот, это работал, но это мы тоже уже с вами послушаем. И я тебя слышу просто идеально. Вот без преувеличения, это было даже на середине ровно, как мы сейчас поговорим. Я продолжаю говорить, чтобы ты меня услышал. Ага, все, хорошо, спасибо. Спасибо, возвращайся.
записи. Прикиньте, он пишет полностью разговор и собеседника, и Мы, меня. наверное, будем слышать собеседника, нас, наверное, не будем слышать. Это шпионские, наушники, то есть можно слушать и записывать и собеседника этот, прикинь, полностью без предупреждения. Они мои будут. Да, ты меня будешь записывать, Да. потом будешь говорить, что я тебе обещал поднять зарплату, Да. и ничего не поднял. Слушай, это прям интересный момент. Ребят, мне понравилось, как по разговору. Вы, в принципе, слышали оригинал того, что Лисичка писала. Сами пишите комментарии. А я уже, в принципе, мое резюме, оно однозначно наушнички топ. А я, пошлите уже сделаем выводы. В качестве выводов скажу, вот такие вот наушники я не то что рекомендую, это просто топ. Один из топов среди полуоткрытых наушников, мне очень сильно нравится. Я свое слово сказал, вы от меня все услышали, а решать уже вам, подойдут они вам или нет. Да, есть минус в плане того, что они достаточно слабо держатся при активном движении, мы об этом честно вам сказали. Но есть огромный плюс его цены, возможностей и качества звуков. Так что рекомендую. Технозон на связи.